Здравствуйте, давно не записывал видео. Очень хочу, хотелось поделиться поездками своими июньскими. Вот. Есть такое выражение, мы говорим случайность, случайность. Вот есть такое выражение, что случайность это тайное имя Бога. С недавних пор мне ближе, ну, много лет уже, не один, не два, не 3 года, выражение, что закономерная случайность. И вот столько закономерных случайностей произошло в июне, вообще во всей жизни, что хочется об этом рассказать. Ну, непосредственно о Чихачево, да. Вот. Был момент, 2 поездки в июне, скажем так, ну, я буду менять немножко имена, чтобы не обижать людей, с которыми я ездил. Вот. Как-то ночью я проснулся и понял, что мне нужно ехать в Годыново. Ну, вот так вот, да. Ангел-хранитель надоумил. Вот, я взял благословение, и оказалось, что там одному моему знакомому нужна помощь. Там проблемы с алкоголем. Вот. И это уже была 3-я поездка в Чихачево. Но вот я сказал, что поеду через Годыново. По неким причинам я опоздал. Вот он меня не дождался, употребил. Вот, и со стапа понесло. Ну, с Божьей помощью, там, при помощи мамы, там, отчима, все-таки запихнули мы его в машину, поехали в Годыново. И вот закономерные случайности, да. За 20 километров от Годынова я остановился на заправку, пошел, оплатил, возвращаюсь в машине, заправился, открываю дверь, парня нету, исчез. Вот. Ну, как бы понятно, да, 20 километров до Годынова, враг его крутит, вот. Плюс еще состояние алкогольного опьянения, такое не слабое. Вот. Как ехать с таким человеком, это вообще отдельная песня. Вот. Ну, вот что делать, да? Звоню его маме, говорю, что делать? Она говорит, ну жди. Спросил у людей, куда побежал, там побежал туда, поехал там лес освещать фарами, не нашел, покричал, не нашел, не отозвался никто. Думаю, ну, может спит, проснется, подожду. Ну, потом звонок. Машину еще специально припарковал, так что, ну, если что, он меня увидел там со всех сторон на заправке. Вот тут звонок от него. Оказалось, что он вышел из машины, перешел Ярославское шоссе и оказался на точно такой же заправке, но с другой стороны, в сторону Москвы. Вот, пошел его забрал, привел, всадил в машину, поехали в Годеново, приезжаю. Ехал на ночную литургию. Вот. Опоздал. Опоздал опять. Вот. Мы думаем, ну, благословение же есть, а благословение это, ну, не шутки. Причем мама как бы вот этого парня кричала о том, что нет, Чихачева вези его в Чихачево, в Чихачево. Он говорит, нет, подожди, мне надо в Годеново, потом в Чихачево. Вот. И приехал, да, ну зачем ты же я сюда приехал, Господь же привел. Ну, взял, вышел из машины, парень остался там сидеть курить. Вот, походил вокруг храма. И тут, ну, прихожане, которые были на ночной литургии, там рассаживали в автобус и уезжали. И вот я как бы, ну, отснял храм, стал уже двигаться в сторону машины, и тут вижу монах. Вот. Это оказался отец Игорь. Вот. А я тогда как бы, ну, запамятовал его имя. Говорят, ну, Иерей Игорь. Вот. Очень прозорливый батюшка. Вот. Хотя хвалить нельзя, потому что, ну, удар может быстро отняться, и вообще, ну, не полезно хвалить священников, монахов. Но тем не менее, да, то есть о нем земля полнится слухами, правдивыми, истинными. Батюшка непростой. Вот. И вот так Господь управил, что я встретился с отцом Игорем на стоянке, когда он проводил очередной автобус последний. Я к нему обратился, и он где-то минут 5-10 меня вразумлял, наставлял, причем такие наставления дал, ну, которые прям, вот, ну, надо было в то время их услышать. Ну, благословил меня в дорогу и сказал, приезжай в Годеново на ночную литургию.
Ну и тут вот это мое я, да, которое надо просто, ну, отрезать, отсекать. Я говорю, я приеду. Он говорит, нет, неправильно. Я говорю, да, батюшка, неправильно. Да. То есть даст Бог, приеду. Он говорит, ну да, будет Божья воля, постараешься и приедешь. Ну, с тем благословением я уехал, да, и батюшка мне еще икону подарил Богородице. Дал телефон экскурсовода, который возит туда паломников на ночную литургию. Ну и с Божьей помощью мы, значит, с пассажиром отправились в Чихачево. Вот. Но чудеса не закончились. Попали на бездорожье, не туда свернул. То есть хотел срезать дорогу. Поехал по грунтовке, вот, и уперся в мост разрушенный. Вот. Ну, полчаса вокруг него ходил. Вот. Пассажир уснул. Вот. Ну, по мосту было даже ходить страшно, не то что ехать. Ну, в общем, помолился, попросил святых, сел за руль и поехал. Пытался разбудить пассажира, там кричал на него, орал ему в ухо, чуть голос не сорвал. Но как бы вот его прям вырубило конкретно. То есть человек не просыпался. Ну, то есть хотел высадить, думаю, ну если провалюсь, хотя бы я один, да, чтобы он хотя бы жив остался. Ну, в общем, помолился, поехал, и с Божьей помощью я этот мост переехал по двум досочкам. Благополучно. Ну, и на этом приключение кончилось, казалось, там дальше тоже бездорожье. Вот. Но в любом случае было лучше, чем возвращаться обратно. Вот. Приехали в Чихачево, первая литургия закончилась. Вот. И тут, значит, пассажир мой проснулся и говорит, ты куда? Я говорю, я не знаю. Я говорю, вот помолюсь, куда Господь приведет, туда я пойду. Не знаю, то есть вот приехал, не знаю зачем, не знаю, куда сейчас пойду. Ну, а там же по радио идет трансляция. Я понимаю, что вроде как служба. Это оказалась вторая литургия, вел ее иеромонах Петр. И по Божьей милости я пошел на литургию. Ну, то есть пассажир был бесполезно называть туда тащить. Стеснялся там, стыдился. Вот, оставил его в машине, пошел на службу. На клирсе была знакомая монахиня, я у нее уже третий раз послушался в этот раз. И она говорит, причащайся. Я говорю, я не готов. Я там и воду пил, и как бы кушал в дороге. То есть вообще не готов. Она говорит, ну, жаль. Вот, и тут Господь. Господь в лице иеромонаха Петра ведет меня на исповедь. Я исповедуюсь. Батюшка говорит, причащайся. Я говорю, батюшка, так нельзя, в осуждение же не готов, и то, и это, и грехов-то сколько. Приехал вообще как, ну, хуже свиньи, весь в грязи, весь в колу. Вообще, и вот Господь, да, вот закономерно, да, простил и причастил. Я стою, у меня такая радость. А еще белорусы приехали тоже, говорит, неподготовленные, кто-то там мороженое поел в дороге. И вот Господь причастил белорусов. А они как бы переживали, у них там надо было к Матроне ехать, еще что-то. Вот такие чудеса. Ну, на следующий день такая милость, просто ну, несказанная, да, опять же, что значит благословение, да, то есть мой духовник благословил Гадену ехать, в Гадена я встретил иерея Игоря, Игорь благословил, и вот так вот Господь по благословению вот такую милость проявляет, принимает нас недостойных, неподготовленных, не готовых, очищает, омывает. Вот. И на следующий день мы уже причастились, ну, с пассажиром. Вот, и тоже как бы ходим, а к батюшке-то боимся идти. А вдруг оставит. А слушаться нельзя. Вот такая трусость. Ну, а я как бы говорю, человек, который приехал, я говорю, ну не просто так приехали, должен быть знак какой-то, должно быть вразумление, наставление. И тут иеромонах Сергий, который ведет первую литургию, мы с ним часто общаемся, слава Богу. Вот. Я говорю, батюшка, у меня вопрос. А мы там цветы высаживали перед храмом вот, царственных страстотерпцев, мучеников. Он говорит, да я на венчание опаздываю. А воскресенье было. Вот. Меня уже час ждут. Я говорю, батюшка, ну где час там и минута плюсом? Я говорю, вопрос важный. И вот подхожу к батюшке Сергию, благословляю, говорю, батюшка, так и так вот. Человек приехал уже третий раз, но долго задержаться не может, все время
враг скручивает, выгоняет отсюда. Тяжело ему тут, все такое. Но вот, как бы семья, венчанные, там дети, вот, проблемы с алкоголем. А батюшка помолился такой, говорит: так, возможно, лекарство его здесь. Так остаться надо подольше. Ну, вот как ты, говорит, оставался, вот так и надо остаться. Ну, я поблагодарил, подхожу, значит, к этому парню. Говорю, ну, вот такие дела. Я говорю, лекарство это здесь, возможно. Только остаться надо подольше. Вот. Ну, он что-то там капризничал. Тут парень едет, он очень хороший моторист. Его 3 месяца назад привезла жена в состоянии сильного там запоя. Ну, там была трагедия в семье. Ну, мужик запил. Вот. Ну, привезла жена. Вот. И с первого раза, да, он остался уже там более 3 месяцев. Более 2 месяцев, третий месяц пошел. Вот. Он там все трактора починил, там КамАЗ разобрал, собрал. Вот. Ну, в общем, всю технику в Чихачево починяет. Ну, такой умница парень, молодец. Дай бог ему здоровья, благ всех. Вот. И сын забрал, кстати. Ну, жена там ездит, катается, работой занимается. Вот оказалось, что общий знакомый у нас, иеромонах Лаврентий из Мсты, с игумен Митрофан из Мугреева-Никольского. Вот. Очень приятно было, что мир тесен среди православных особенно. И вот я как бы парню, который со мной приехал, говорю, слушай, ну, я говорю, смотри, парня привезли, да, и сразу с первого раза, он здесь уже 3 месяц, и хочет исцелиться, он хочет сохранить семью, да. Я говорю, ты вот ходишь там, булки мнешь, да, то туда, то сюда. Он, да вот там, если бы меня жена привезла, я бы тоже здесь остался. Я говорю, ну смотри, я говорю, я тебя за язык натянул, и на самом деле я больше тебя не хочу сюда возить, потому что, ну, это просто издевательство, да, там приезжать на 2-3 дня. Вот. Дорога как бы непростая, стоит не 1000 рублей доехать, амортизация машины, все такое. То есть хочется подольше побыть, спасительно для души, поднять свой дух. Вот. И я им говорю, что как бы, смотри, я тебя за язык натянул, в следующий раз, если ты упадешь вот так вот, да, там с алкоголем опять проблема начнется, мы тебя прям с твоей женой скотчем свяжем, кинем тебя в грузовик твой и привезем сюда. И будешь здесь сидеть до тех пор, пока батюшка и Аники тебя отсюда не отпустят. Вот только так. Вот. Ну, как бы жена там у него отдыхала, я ему объяснял, что когда жена отдыхает на юге, без тебя это вообще неправильно. То есть ты, получается, вообще как бы предаешь, да, то есть ты ее бросил с 2 детьми, она с ними ковыряется, бухаешь, вот. Ну, не в осуждение, а в рассуждение. Вот. Ну, нехорошо. Вообще нехорошо, что жена отдыхает, ну, без мужа. Либо муж там без жены отдыхает. Вообще неправильно. Семья должна отдыхать только вместе. Обязательно. Можно даже без детей, если не получается. Да? То есть иногда и мужу с женой надо, может, и вдвоем отдохнуть. Если дети у бабушки с дедушкой там на огороде бегают, по речке купаются. Вот. Но муж с женой должны обязательно вместе отдыхать. Никаких отдыхов порознь быть не должно. Ну, в общем, как бы вернулась жена, вот они там помирились, хотя у них вот год были нестроения, разногласия. Вот. И было воскресенье, мы звоним, я говорю, ты где? Он говорит, я вот, мы тут на озере, на Плещеевом, там купаемся, загораем, там комары нас едят. Вот. Я говорю, а в храме-то был? Он говорит, да нет, там ты что, там туда-сюда. Я говорю, ну как хочешь, как знаешь. А вот по рассуждению-то, смотрите, да, вот Господь по молитвам жену ему вернул, да. То есть, ну, жену вразумел там, помириться, а не искать там себе нового какого-то там ухажера. То есть Господь ему жену вернул. И вместо того, чтобы поблагодарить, пойти на литургию, да, там, ну пусть не хочет семья идти, один сходи, один поблагодари, благодарственный молебен скажи. Нет, все, опять вот жена опять на первом месте. Но Господь ревнив. И если ты не ставишь его на первое место, он твою семью просто разрушит. То есть он попустит, и враг опять снова нападет на тебя. Потому что по-другому ты понимать не хочешь просто.
Вот. И когда мы с Чихачева, кстати, с этим парнем возвращались, то есть мама кричала: оставь его там, уезжай один. Вот, либо вообще там все оставайтесь еще хотя бы на один день. Ну, вот уехали, да, там не послушались, да, и у батюшки не были, то есть приехали, там, потрудились 2 дня, не уехали. И вот приезжаем в воскресенье, ну, уже понедельник был, где-то час-два ночи, пока чай попили. Ну, то есть я его привез там к маме, чай попили, поговорили. Приехал домой, выспался, и звонок, брат во Христе звонит, у которого 4 детей, очень уважаю, жену его уважаю. Вместе на карьерах загораем, купаемся, вот когда есть возможность. Поскольку пост рыбку жарим на углях. Вот. И брат во Христе звонит, он алтарником служит у нас в храме Смоленской Божьей Матери, вот, в Ивантеевке. Он говорит: а ты приходи на всеночную. Я думаю, действительно, что я дома сижу? Надо на всеночную сходить. Ну и пошел. Вот, пошел на всеночную, чуть-чуть опоздал, грешен. Вот, выхожу из храма, сидит женщина. Вот, мне тут так и так, меня там зовут Анастасия, вот так и так, вот у меня знакомая есть, приехала, там, вот, там, колдуны, то да сё, там, наколдовали, там, сглазили, порчу навели, все такое. Говорит: а вы когда в Чихачево поедете? Я такой: завтра. Но опять же, не я такой, а, ну, Господь, да, вложил, там, ангел-хранитель. Говорит: завтра. Ну, как завтра? Я говорю: ну, все, вот так вот собирайся. Я говорю: вам же надо? Ребенок болеет? Ну, поехали. Вот. А ребенка, типа, диагноз аутизм. Вот. Но это не аутизм. Вот. И это поняла мама. То есть у нее какие-то сомнения были там в течение 7 лет. Но после литургии в Чихачева все сомнения отмелись, потому что, ну, аутисты не кричат на символе веры. Аутисты не кричат на «Отче наш». Вот. А этот прям кричит криком: пошли из храма, дай планшет, планшет, планшет. Вот, кстати, да, планшет. Кто планшет требует? Ангел или демон? Подумайте, да? Почему ребенок требует планшет и уйти из храма. Вот. Ну, батюшка 3 дня полечил его КПМ. Вот. Мама поняла, что аутизм это для светского мира, а для духовного мира это вот, ну, беснование 100%, там даже сомнений никаких нет. И ребята, с которыми я общался, ну, чихачевские такие, которые не один десяток лет ездят, Серег, ну ты че, какой там аутизм? Ну, там же все видно. По поведению, по крикам, по словам, которые говорит мальчик, да, что это не аутизм. Но опять же, как батюшка говорит, ищем в себе, оно в себе, ищем в селе, оно в себе, да. То есть не мальчика надо лечить, а себя. Вот. И когда я был женатый, тоже занимались ребенком, типа по психологам его таскали, там 3 или 4 обошли, всяких специалистов. Надо было не ребенка лечить, надо было маму лечить, надо было себя лечить. И когда родители исцеляются, то и ребенок исцеляется. Вот. Когда родители начинают правильную жизнь вести, правильно жить в Боге, тогда и ребенок исцелится. Вот. А мы как бы сидим все в грязи, в грехах, в колу, да, и пытаемся там причину в ребенке найти, да, там вылечить его, ну, бред полный. Вот. И, ну, в общем, пробовали мы там, слава богу, 3 дня, три раза причастились. Я с Божьей помощью помог там, чем мог. Трудами, молитвами и материально. То, что мне дал Господь. Ну и поехали. Вот. И скажу честно, я езжу туда 3-й год. Вот это была самая легкая дорога. Самая легкая дорога туда и самая легкая дорога обратно. То есть доехали очень быстро, машин было очень мало. То есть летели вообще прям как на крыльях. Вот. Ну, опять же, благословение было. Вот. А когда подошел к батюшке, батюшка сказал, что... да, у меня послушание, там книгу напечатать. Там несколько тысяч экземпляров. Вот, я говорю: батюшка, там стоило 70 тысяч, сейчас 365 требует. Что-то как-то, я говорю, финансово тяжковато за 365 тысяч делать. Ну, он говорит, как-то пословица ответил русская. Я говорю: а как понимать-то? Он говорит: ну, сделай столько, сколько можешь.
потихонечку. Я говорю, хорошо, понял. Вот. Ну и спросил я про семью, говорю, семье-то что делать? Он говорит, они здесь уже получили все, что должно, можете уезжать. То есть для первого раза пока достаточно. Вот, как говорится, задание получено, пусть исполняет. Ну и батюшка сказал, что как только он скажет Христос воскресе, ну, мальчик, который по-светскому аутист, по-духовному болящий, бесноватый. Вот. Как только мальчик скажет Христос воскресе, бес из него выйдет. Вот. Ну и как бы в дороге там мама один раз попыталась попросить его сказать Христос воскресе. Мальчик закричал планшет. Вот. Ну, как бы все понятно, да? Планшет. Вот. И когда мы приехали, ну, в Ивантеевку, благополучно, с Божьей помощью, ну, мама прям расплакалась, говорит, Сергей, вы не представляете, что для нас сделали. Я говорю, да это не я сделал-то. Это же Господь все. Я только кисточка в Божьих руках. То есть, куда меня он направил, слава Богу, я пошел по его милости. Вот. Так что не меня благодарите, а Господа нашего Иисуса Христа. Вот. Люди, ну, правда, реально благодарны, потому что я не знаю, честно скажу, мест, где можно, ну, наверное, вот в Сергиев Посаде, Царство Небесное, монаху Герману, который проводил отчитки, да, ну, вот в том храме, наверное, можно так, когда люди себя так ведут, потому что, ну, скажем так, в мирских светских храмах, если ребенок будет кричать на литургии, его просто выгонят, там, на маму начнут нападать, а здесь в Чихачево все с пониманием, люди подходили, там, помогали усмирить, ну, не просто люди, да, а те, кто там, ну, как бы за это отвечает, за тех, кто, ну, за бесноватых, скажем так, да, вот. Вот такие дела. Ну, в общем, люди были очень довольны поездкой, рады. Вот. Ну, тоже там много было закономерных случайностей, то есть люди хотели уехать почему-то, да, подумаем, почему. И те, кто, как говорится, кричал, что я останусь до конца поста, что надо остаться там до конца поста, там, через 2 дня кричали, что ой, помидоры надо полить, ой, у меня огурцы там не политы, надо домой срочно. Вот. То есть враг вот так вот подкидывает, лишь бы ты в Чихачево не остался. У меня в самую первую, ну, поездку на послушание была там навязчивая мысль, что я утюг не выключил. Вот. Ну, не знаю, там выключил, не выключил. Факт то, что Господь так управил, что когда я домой приехал, утюг был выключен. Вот. И надо было просто выкидывать эту мысль, молиться, и все будет хорошо. Ну, в общем, вот такие дела. А Чихачева. Что-то хотелось еще сказать, ну, даст Бог вспомню, расскажу. Да, по поводу настроения в Чихачево. Это отдельная песня. Из-за того, что батюшка с одной ногой сейчас, он по обители не передвигается, из-за этого у людей очень много искушений, то есть они ходят ему, там, жалуются, наушничают друг на друга. Вот. Даже появились люди, которые хотят там материальные блага у батюшки отжать. Ну, Бог им судья. Батюшка сказал, то есть вот были там сплетни, не сплетни, я вот с первых уст слышал, Господь попустил, да, что батюшка просил не отдавать его никаким врачам, ни в какие больницы, потому что в случае, если его туда передадут, он уже не вернется, его просто убьют. Ну, убьют, залечат, мягко говоря. Вот. Так что батюшку отдавать нельзя. Ни в какие больницы, ни в какие стационары, ни в коем случае. Вот. Но, соответственно, если это все-таки произойдет, Господь попустит этому быть, то в Чихачево начнутся, ну, скорее всего, нестроение, передела. Не буду говорить, кто там в этом может быть замешан, не полезно.
Пусть это будет на их совести. Вот. Ну, ангелы-хранители всем. Всех благ. Здоровья вам духовного, душевного, телесного. Вот. Приезжайте в Чхачоу, не стесняйтесь. Вот. Пользу получите. И не слушайте всяких, вот, мягко говоря, людей, которые служат сатане. Слушайте тех, кто в Боге. Всего доброго.